Похоже, эпоха микроволновок подходит к концу. Xiaomi представила Mijia Food Warming Board. На первый взгляд это выглядит как обычная доска из стекла, но все детали скрыты внутри. Благодаря графену доска нагревается до 140 градусов. Температура доходит до нужного значения плавно и не дает спалить ваше хрючево. Графен – один из самых перспективных материалов, открытых в последние десятилетия. Он представляет собой одноатомный слой углерода, который обладает невероятными свойствами, такими как высокая прочность, уникальная проводимость тепла и электричества. К слову, цена инновационной досочки 5000 рублей, так что налетай.